Да все равно, что вокруг говорят. Мне даже больше так нравится. Но вот когда в голове отряд проснулся и не унимается, что-то хочет с меня, что-то требует, руками водит, делами заведует, давит страхами на меня завистью, то морозит, то парит, преследует. Да я парень-исследователь, я себя раз из петель, два на метель, самокаратель.